Всем привет! Сегодня я расскажу, как просто и эффективно вылечить кашель. Этот напиток можно спокойно давать детям. Самый простой и любимый рецепт. Молоко довести до кипения, перелить в стакан. Влить минеральную воду и перемешать. Сверху должна образоваться пенка. Напиток готов. Принимать по 3-4 стакана в день. Эффект заметен уже на 3-й день. Будьте здоровы и не болейте.